грунтанули, уголочки, да, сейчас затянем. Полчаса высохнет, блядь, будет заебись. Ну, вот намешалка кашки была. Так, ебаный чай, король, блядь, жарить хотят, ну, пошли не. Так, короче, здесь уже он затер. Вот так вот, короче, выдвинусь. То, что я сделал сегодня, так. Ну, там еще это мы тоже все сделали. Красивенько, бля. Все на чики-буки валит-арки, бля. А тут вообще пиздец. Блять, слушай, там у меня что-то, бля. Космос, нахуй. А тут я потом покажу, что я сделал, вообще пиздец. Тут, короче, текла вообще, бля, вся крыша, нахуй. Тут 5-й этаж, все, крыша текла. Там пиздец, что я придумал, бля, хитрую систему. Потом покажу. Только никому, бля.